Привет, народ. В общем, смотрите, тема такая. Муравей у меня простоял всю зиму на улице, и после зимы первый запуск был вообще без проблем. Три раза дернул, и все, муравей завелся. Но дело в том, что сейчас заводиться он не хочет, пока я ему не залью чудок бензина в цилиндр. В общем, еду, все нормально, сейчас прокатился, все отлично. Все, останавливаюсь, глушу, потом бесполезно, хрен заведешь, пока его чудок не напоишь. Вот что это за фигня, с чем это связано, не могу понять. На холодную после зимы завелся вообще с полпинка, блин. А сейчас нифига не хочет. В чем проблема, хрен ее знает. Вот смотрите, сейчас я немного в цилиндр подлил бензинчика, сейчас буду пробовать заводить. Без этого вообще не заводится, бесполезно. Вот, друзья мои, не могу понять, что за фигня. Вот все, после того, как я его попоил, все, завелся, отлично. Ну, сейчас вот на холостых даже стоит. Правда, холостых чуть добавил, чтобы не глох. Но дело в том, что сейчас его стоит заглушить. И все, опять трандец, опять хрен заведешь, пока не попоедешь. Что за фигня? Может, у кого такая проблема была? Может, кто знает, как эту проблему решить? Напишите в комментариях. Буду благодарен, блин. Так, вот сейчас завелся без подлива жижки в цилиндр, но, правда, три раза подсасывал. А подозреваю я, что почему-то плохо поступает бензин. Не знаю, может быть, с карбюратором что-то. В общем, друзья, посоветуйте, если у кого что такое случалось.